Ты правда водила формулу? В другой жизни. И что, даже не расскажешь? Ты, значит, чемпионка по картингу. Хочешь победить в юношеском? Но я давно завязала с гонками. Вот, значит, как. Завязала она. О! Завязала, пока не развязала. Она не ограненный алмаз, но девчонка. Повозиться придется. Характер. Ну что, сдаешься? Еще посмотрим. Теперь рефлексы. Держи удар. Говорю ж, держи. Летать не боишься? Боюсь. Ну и отлично. Пойдешь со мной на свидание? Черт! Помни, он действующий чемпион и твой главный соперник. Ничего не выйдет. Я могу победить. Ты спокойно могла выиграть гонку, если бы слушала меня. Ты чуть не убил Я меня. никому не позволю забрать свою гонку! Я не твоя девушка, бесит, что я лучше. Хочешь быть лучшей? Выложись как лучшая. Скорость — твое призвание. Теряю управление. Ее снимут с заезда! Остановите ее, живо! Горю. «Быстрее ветра». В кино с 29 мая.